за мной, а? мы вот по какому делу. Говорят среди людей, что ты с железячками разбирайся, с компьютером управляешься. Сейчас без него и шагу не шагнешь. А тут народ еще слух пустил. А ты кто такой вообще? честно, никогда больше не вернуться. И тогда наконец -то, мы до да до и самой ненаглядный. Кощей на да бессмертный мой ненаглядный, наконец-то вернуться. А пока пора. это ж нет никакого спокойствия будут то на нашему. А вы не переживайте. Вы что-то туда уедете сразу и домой вернетесь, даже с глазом не успеете, не успеете махнуть. Так, приготовились. Вылету пять, четыре, три, два. La, a третьих и четвертых классов, они у нас попадут в весной переполох. Вот буквально через полчасика как наши инопланетяне покажут экскурсию богатырям по нашей планете. Далее, <сёк> расскажу далее, завтра будет экскурсия в кабинет информатики для первых классов. Я про ваше место не слышала, да, интересно. Дальше будет викторина. Я, ты и компьютер. В среду будет звездный суд, на котором адвокаты, прокуроры и судьи будут у на нас судить наших звезд. Рекомендую, мне эта передача очень нравится. Итак, дальше. Семинар для воспитателей будет в четверг. Тут даже и комментировать нечего, воспитатели ждем, хотя я бы тоже не помогала, благодаря вернуться на нашу планету. А я всегда чем-то не нравится, хорошая планета. В пятница, деловая игра, компьютерная фирма. Наши дети будут покупать и продавать посмотреть тоже, как они у нас, какие из них бизнесмены будущие. А вдруг что-то получится из них. Следующая в субботу будет конференция с настоящими хакерами, которые вам расскажут, что это за профессия. Мне тоже будет очень интересно, я тоже не с вами буду слушать.